влиза. Ну, то не закриється скид. Угу. Тобто цей просто переворачується. Ну понятно, да. Ну тільки сейчас давай запобіжник сразу вытащи. Вот так, разогну. Направый. Не, не той стороной. на правую на спицу uh -huh. и утащил его за подвижную, все на uh -huh. А как его дальше, что они делают, закрывают крышечку Сейчас, как закрывать, да, сейчас я расскажу дальше этот, ну, уже принципе, как Красав. его скидать, да. То есть улаживаются они вот, полностью, все четыре ряда uh -huh. укладываются крылышком вверх, да, то есть uh -huh. в одну сторону. А уже верхний просто поры надо. Ну і в целях безпеки, так сказать, надо. Когда вже воно на спиці, тогда уже Когда у тебя вище куди. Запобіжник Все, сейчас я его туди дособираю, все это дело. Uh -huh. А, ще момент. Буває, вот тут много это, налиплено. А, щуха, чуть -чуть, да? Чуть, да. Ну, ну чтобы оно зашло чисто... Я да... ножом вот так вот беру просто, да, щухрал. Ну, тут нема, а бывают такие там... Ну, такой, такой, да, и он чуть застрее там закусывает. По да. размеру, типа, на лазы все почухал. Да, да, чуть-чуть почухал и все. То есть я... Ну, оно видно, да? То есть если бы это уже боевая ЧК сработала, угу. ну, оно бы зажало эту проволоку. То есть там пружина... Ну, вот такая пружина. Угу. То есть она дала добро. Ага. Если там бы что-то спрацювало, то оно э, ну, эту проволоку придавило. Так, это есть со скрепками и есть вот такие с этим, с проволочками. Это первая серия. Ага. А потом мы на скрепки пришли. Сейчас тут, наверное, эти надо будет. Под так, То же самое. Встанет. Сколько килограмм это вся бандура важит? Около 5 килограмм. А, 5 килограмм плюс. Да. Сейчас мы вот такие. Через весь И Это уже перед если угу. Будут вставлены цепи. Вернее, натянута стяжка. Угу. Тогда уже просто его вынять. Да, такие конструкторы интересные. Получается, я и думал, вот сюда цепляется в крайний скид. Я с дантистом Балаком, он сказал, что пофиг, если с краю будет лазить. Ну да. И, ну, четыре должно быть их. Скида? Да. Угу. То есть один цепляется, скид цепляется в одну, в одно крепление, а до цифр уже цепляются, да Де я в все. То через стяжку, да? Ну, там две стяжки. Натяжку, дать. То есть это самый крайний, а эти уже все... Да, да. Угу. Ну, соответственно, вот это открывание смотрит в сторону тех трех. Угу. То есть через стяжку... Я сейчас покажу, у меня есть там видео, картинки всякие. Угу. Этот. Ну, только там два короба вот таких висит. Угу. И там чуть-чуть по-другому. Ну, ну, там, там просто 10. сразу вылетает 50 штук. Угу. А тут можно три раза по 25 кинуть угу. ну, таким образом. Ну, вот это, в принципе, вот туда до комплекта. Ну, понятно, да, родная скоба. Угу. Просто, ну, обрезана эта часть. И угу. кольца поставил, чтобы там не рвало эти хомуты эти. Угу. Чтобы оно было. Сейчас я покажу видосы. Получается эти, да, чеку вставили. Да, с этой. Скобу вставили в скид. Отсюда, от этого кольца потянули. До этого кольца стяжку. стяжку. Ну, натянули стяжками все три штуки и потом уже вот это вот эта спица вынимается да перед взлетом да будет. когда уже оно споряжено, все натянуто тогда оно уже просто вынимается и все ну, для а, ну, транспортировки принципе, чтобы оно было То есть гвоздь, який на байке, он находится глубже. Если что-то пошло не так, гость упирается, uh -huh. бьет просто по спице. Uh -huh. Все. Оно не даст ему наколоть капсулу.